Стихотворение называется «Идущему откроется дорога». Идущему откроется дорога, с ведущему откроется судьба. Не попросив прощения у Бога, не будет легкая в судьбе борьба. В судьбе откроется тебе дорога, проложит в жизни тебе новый путь. А если отвернешься ты от Бога, то, милый мой, тогда не обессудь. Идущему откроется дорога, а доброму раскроется душа. И на земле добра не так уж много, но и хватает всюду так же зла. Простишь врага, прощения не будет. Ведь от него все можно ожидать. Простишь его, а он возьмет, забудет, что он прощен тобою навсегда. Бегущему дорога от порога, любящему откроются сердца, а злючему закроется дорога до самого последнего конца. Веселому все люди улыбнутся, и от улыбки расцветет душа. Обиженный не будет больше дуться, обида вмиг с его лица ушла. Влюбленным вместе будет очень мило, кто не влюблен, тот тоже повезет. Везучий вытащит билет счастливый, а невезучий в зависти помрет. И молодым везде у нас дорога. Стал стариком, тогда тебе почет. И денег нам не надо столько много, когда их нет, то это все ни в счет.